Сердцем ремонтного завода был, конечно же, невероятных размеров ангар с огромными воротами для заезда техники. Высота потолков здесь метров 12, сохранились смотровые ямы, гигантские покрышки и стойкий запах автомобильных масел. В часть кабинетов забраться не получилось, так как лестницу срезали. Над цехом висит плакат: коллектив РММ работает по методу московских строителей, высокопроизводительно, без травм и аварий. В дальней части ангара остались висеть огромные трубы, которые являлись частью системы вентиляции, так необходимой при тестах больших двигателей. Дальше попалась комната с бочками, которые залили пол черной густой жидкостью. На территории оказалось еще несколько ангаров для техники, у которых кроме входных дверей ничего не осталось. Крыша прогнила и обрушилась на землю. Рядом, кстати, расположился шиноперерабатывающий завод. На его примере видно, каких размеров площадка перед ангарами, не заросшая лесом. На этом здесь все. Подписывайтесь.